Мама – это значит нежность, это ласка, доброта. Мама – это безмятежность, это радость, красота. Мама – это на ночь сказка, это утренний рассвет. Мама в трудный час подсказка, это мудрость и совет. Мама – это зелень лета, это снег, осенний лист. Мама – это лучик света. Мама – это значит жизнь. Вот уже 13 лет, в последнее воскресенье ноября, Россия отмечает международный праздник – День Матери. О маме можно говорить бесконечные и только самые хорошие и теплые слова. Мама – это источник нашей жизни, наш ангел-хранитель. Мама любит нас такими, какие мы есть, со своими достоинствами и недостатками. Пока жива мама, мы являемся детьми. Thank you.
Она как солнце, греет нас своим теплом, помогает расти и развиваться. Первое слово младенца – «мама». На всех языках мира оно звучит одинаково, потому что «мама» – это самое святое и любимое, что есть на свете. Именно в нем присутствует неограниченное количество любви и заботы, подаренное всем сердцем. Сердце матери способно творить настоящие чудеса. Материнская любовь – это топливо, которое позволяет обычному человеку совершать невозможное. Мама нужна в любом возрасте. Встречают нас ласково мамины руки. И в день нашего рождения, и после разлуки глаза согревают своей добротой и нас защищают по жизни собой. Молитвы и сердце от бед берегут и силу свою безвозмездно дают. Спасибо вам, мамы, за то, что вы есть. Спасибо, что вы подарили нам жизнь. Будьте здоровы, вы наша отрада. А большего нам ничего и не надо. Мало подошло.
праздником вас, уважаемые мамы! Пусть ваши глаза всегда радуются, а душа будет наполнена гордостью за своих детей и спокойствием. Желаем вам много замечательных моментов, благополучия, комфорта, уюта в доме, хорошего самочувствия и бодрого настроения! Мама – это великое звание, которое заслуживается бессонными ночами, переживаниями, безграничной любовью, желанием отдать собственную жизнь за жизнь своего ребенка. Желаем быть мамами, в которых нуждаются, которых любят и ценят, которые делают мир для детей ярче и удивительней, которых крепко обнимают и целуют любимые дети. С праздником! Oh.
желаю тебе крепкого-крепкого здоровья. Мама, спасибо, что ты мне подарила жизнь. Мамочка, я очень тебя сильно люблю. Мамочка, я очень хочу, чтобы ты видела веселый и благостный. Мама, спасибо, что мне подарила жизнь. Милая мамка, я хочу, чтобы ты всегда была радостная и веселая. Мамочка, ты самая моя любимая и милая. Мама милая, люблю маму. Присоединяясь ко всем музыкальным поздравлениям, хочется еще раз сказать спасибо всем мамам на планете и пожелать душевных сил, жизненной мудрости, ангельского терпения, женского счастья, взаимной любви и домашнего уюта. Всегда и везде чувствовать себя нужными и любимыми. С праздником!